Уважаемый господин министр, коллеги, друзья, рады вас видеть в Москве по случаю встречи министров иностранных дел Альянса государств Сахеля и Российской Федерации. Monsieur le ministre, chers collègues, chers amis, nous sommes ravis de vous accueillir à Moscou à l'occasion de cette rencontre entre les ministres des Affaires étrangères de l'Alliance des États du Sahel et le ministre russe des Affaires étrangères. Наша связь носит регулярный характер. Президенты встречались в 2023 году на полях саммита Россия-Африка. В прошлом году они общались по телефону. Мы с вами встречаемся каждые полгода как минимум. И последний раз мы виделись в ноябре прошлого года на первой конференции форума Россия-Африка в Сочи. Nous avons des contacts réguliers. En 2023, nos présidents se sont rencontrés en marge du deuxième sommet Russie-Afrique. Il y a eu des entretiens téléphoniques en 2024. En ce qui nous concerne, nous nous rencontrons aussi régulièrement, au moins une fois tous les 6 mois. Et notre dernière rencontre date du novembre 2024. C'était dans le cadre de la conférence, la rencontre des ministres des Affaires étrangères du sommet Russie-Afrique. Регулярно встречаются члены правительства, вице-премьеры, которые занимаются энергетической, экономической повесткой дня. Et nous avons aussi des contacts réguliers entre les membres de nos gouvernements, par exemple les vice-premiers ministres qui sont chargés de l'énergie et de la coopération économique se rencontrent régulièrement également. Ну и, конечно, интенсивно развивается взаимодействие в сфере обороны. Наши военнослужащие активно сотрудничают с их малийскими коллегами, осуществляется подготовка кадров для вооруженных сил Мали, как, разумеется, и подготовка кадров по гражданским специальностям. Это тоже важное гуманитарное измерение нашей работы. Nous intensifions nos contacts en matière de la coopération de la défense. Et ici, nos représentants rencontrent leurs collègues. Ils participent notamment dans la préparation de vos cadres militaires, mais aussi, bien sûr, des cadres civils. Et c'est aussi un aspect très important humanitaire de notre coopération. И, безусловно, самая тесная координация налажена в сфере внешнеполитического взаимодействия, прежде всего в Организации Объединенных Наций, в рамках группы друзей в защиту устава ООН и на других многосторонних площадках, включая, конечно же, различные форматы партнерства России-Африка. Nous avons des contacts assez étroits en ce qui concerne la politique étrangère, notamment au sein de l'Organisation des Nations Unies. Nous nous entretenons au sein du groupe d'amis pour la défense de la Charte. Il y a aussi d'autres formats dans lesquels nous coopérons. Et bien sûr, avant tout, c'est le partenariat Russie-Afrique. Так что повестка дня у нас насыщенная, и уверен, что сегодняшний обмен мнениями позволит более активно и эффективно продвигать все договоренности, которые были достигнуты между нашими руководителями. Tout cela pour dire que nous avons un agenda bien chargé et j'espère que les accords que nous allons avoir aujourd'hui vont permettre de travailler de manière très active et efficace pour mettre en œuvre tous les accords qui ont été conclus au plus haut niveau entre nos présidents. Okay. En tout cas, encore une fois, je tiens à te remercier pour ta disponibilité aussi et celle de toute ton équipe, vraiment pour le temps qui est mis pour cette rencontre importante. В первую очередь хотел бы поблагодарить тебя, а также всю твою команду за то, что вы нашли время и возможность встретиться, провести эти важные переговоры. Et tous les éléments qui viennent de souligner mettent en avant, en tout cas, l'importance et l'intensité des relations entre nos deux pays, au plus haut niveau, entre nos deux chefs d'État, mais entre nous-mêmes. Le contact est régulier et ce qui est plus important, c'est que la coopération se déroule bien sur le terrain. Уже были перечислены те сферы, в которых мы сотрудничаем. Все это подчеркивает, что у нас регулярные интенсивные контакты. Они проходят, естественно, на высшем уровне между президентами наших стран, но и также у нас с тобой лично регулярные контакты. И все это очень важно для того, чтобы придавать нашим контактам новую динамику. И очень важно, что мы сотрудничаем, и уже у нас есть результаты на земле. Les échanges de délégations officielles comme du secteur privé ont été assez intenses entre nos deux pays. И также наметились хорошие контакты, интенсивные контакты между представителями частного сектора.
Et je tiens encore une fois à réitérer la gratitude du Mali à la Russie pour son soutien constant et sans réserve à notre pays. Я еще раз хочу поблагодарить от имени Мали Российскую Федерацию за неизменную и постоянную поддержку, которую вы нам оказываете. Je dois dire que la Russie a été à certains moments pratiquement un des seuls ou le seul partenaire à défendre le Mali, y compris dans des circonstances où même d'autres pays africains ont été assez hésitants à nous apporter un appui. И я хочу подчеркнуть, что Россия была одним из немногих, возможно, даже единственным партнером, которая не боялась нас защищать в тот момент, когда многие африканские страны сомневались по этому поводу. Et nous attendons avec grand intérêt aussi la visite officielle du président de la transition ici à Moscou au mois de juin pour pouvoir vraiment renforcer encore davantage cette coopération. Мы, естественно, с нетерпением ждем официального визита нашего президента Семигайты в июне в Москву